Улично-дорожную сеть приведут в порядок к юбилею Кузбасса. Губернатор и его заместители контролируют ситуацию в муниципалитетах. На аппаратном совещании правительства Кузбасса заслушали доклады некоторых глав территорий, обсудили проблемные вопросы и предложения по их решению. Первый заместитель губернатора Кузбасса Вячеслав Телегин отметил, что до празднования 300-летия Кузбасса осталось 29 дней. Все дорожные работы по ямочному ремонту должны быть завершены в начале июля, до юбилейных торжеств, чтобы люди почувствовали праздник. Города встретили 300-летие Кузбасса с хорошими дорогами. Напомню, с начала 2019 и до конца 2021 года в Кузбассе будет построено и отремонтировано 784 километра дорог. Из них за время подготовки к 300-летию 615 километров.